Налоговый сервис для большого бизнеса. Офис по обслуживанию крупных плательщиков свел к минимуму проверки на предприятиях. Налоговики говорят, все по стандартам МВФ и госказначейства США. Как работает в новых условиях тем, от кого зависит наполнение государственной казны, выяснял Николай Антофейчук. Ни очередей, ни окошек для подачи деклараций. Тут работают с электронными данными крупных предприятий. Налоговики гордятся. Две с половиной тысячи их клиентов наполняют бюджет более чем наполовину. Поэтому их здесь уважают и стараются максимально упростить им отчетность. Основная задача на самом на не приходить до великого платника, а здесь не так, чтобы не было навіть підстав до нього приходити. До конца 2016-го Центр крупных плательщиков обслуживал предприятия, которые внесли в бюджет не менее 12 миллионов гривен в год. Теперь решением парламента эта планка поднята до 20 миллионов. Тем не менее, vip клиентов стало еще больше. Каждому обеспечили персонального консультанта, максимально упростили механизм обжалования налоговых претензий и перевели на электронное документирование. Налоговики рапортуют, внедрив современный прогрессивный сервис, стали собирать налогов на треть больше. Если плательщик не попадает в определенные фильтры риска, автоматизированные, то есть которые определяются, мы плательщика не беспокоим, знаете, есть такой термин, не буду бизнес. У нас нет тотальных проверок, у нас все проверки мы сейчас переводим в электронный формат. Евгения Чепурная – бухгалтер фирмы, которая только начала обслуживание в ВИП-офисе налоговиков. Говорит, среди предложенных услуг особенно привлекает защита от нечестных на руку партнеров. Говорит, мы сможем предупредить, если у вас будут какие-то рискованные операции, не у вас, допустим, рискованные операции, а какой-то рискованный партнер, который появится, всплывет в вашей деятельности. Еще один клиент центра – известная киевская фармацевтическая фабрика. Только в прошлом году заплатила более 120 Мільйонів гривень налогов Среди ВІП-платійщиків уже багато лет. На вовдієння руководителі підприємства також одобряють. Ми працюємо з цим офісом онлайн. В той момент, коли, наприклад, відгрузилася машина, пішла із нашого складу готової продукції, і це вводиться в наш бухгалтерський облік, одночасно воно попадає в офіс великих платників податків. Так весь світ і. Это великий крок вперед. Реформа офиса крупных налогоплательщиков продолжается. В перспективе тут планируют обслуживать не только предприятия, но и физических лиц. Николай Антофичук, Дмитрий Гончаров и Александр Максименко. События. Канал Украина.